Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Еще у нас одна новинка. Сам по себе камин этот мы давно делаем. Называется он Бельгия. Камин-бар, то есть по бокам у него дверки. В данном случае заказчица попросила дверки сделать максимально большими, да, чтобы там размещать что-то. Вот, поэтому мы в стандартную ширину камина 1,94 м. Вот, это стандартная ширина камина, который влазит в грузовой лифт. Вот. Значит, мы оставили вот этот 1,94 м. Но чтобы сделать вот эти дверки побольше, установили сюда очаг поменьше. Здесь должен стоять очаг 50 дюймов, а мы поставили очаг 36 дюймов. И таким образом и очаг довольно большой. 36 дюймов это для очага все равно довольно много. Примерно 91 сантиметр вот ширина, где огонь горит. Вот. И дверки получились большими, вместительными. Как и во всех каминах Бельгия, ручек здесь нету. Дверь открывается от нажатия. Ну, довольно много внутри пространства. Ну и также точно с другой стороны. Внутри есть полочка. Как и во всех каминах серии Бельгия, над очагом такая вот красивая арка закругленная, которая камину придает еще больше такого каминного вида, обозначает как бы саму топку, очаг. В данном случае цвет венге, очень красивый натуральный шпон. Для изготовления каминов у нас используется только натуральный шпон, никакой пленки, никакой бумаги. К очагу в комплекте идет пультик. С пульта можно регулировать яркость. Как вы слышите, имеется звук потрескивания дровишек. Вполне приличный, не раздражает, не нервирует. То есть действительно можно иногда включать. Кого заинтересовал данный камин, звоните, пишите. Сделаем вам такой же. Цвет мы делаем любой. Размеры мы тоже делаем любые. Предоплату мы не берем. Сначала сделаем. Смотрите, проверяете, как внешний вид, как огонь горит. Если все нравится, оплачивайте. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Всего вам доброго.